хочу распилить угол вот, под 45 градусов. Если взять другой камень, то на нем рисунок будет другой. Значит, просто распилим его пополам и сделаем потом под 45 градусов. Или сразу распилим под 45 градусов. И вторую половину тоже под 45 градусов. И у нас он как бы рисунок будет немножко сочетаться. Вот такой пилой мы сейчас распилим. Пилу я взял по алюминию мелким зубом. Так, вот мы распилили камень пополам, сделали под 45 градусов его, и у нас как бы должен сочетаться рисуночек. Вот он у нас идет сочетание рисуночка. Вот здесь и здесь зазорчики будут уменьшены. Вот так вот. Вот. Чувствуется, да, что вот и верхняя часть, средняя и нижняя часть. И будем приклеивать его вот, по 90 градусов. Вот. Приклеили этот угол, полоса проходит и сюда проходит. Считаю, что камень, разделенный пополам, подошел друг к другу просто ровненько и хорошо, без всяких швов. Так, вот что у нас тут пока получается. Все выглядит правильно. Угол выводить ровно. Взял вот, выбрал толстую эту самую и лобзиком ее распилил. Вот, и у нас будет крепиться примерно здесь. Вот так вот. Сейчас мы ее закрепим. И пойдем дальше. Вот, мы с пробцинкой закрепили. Опять же на тот же силикон. Вот только у меня сейчас другой этот пистолет тут сломался. Вот. И пусть у нас сохнет. Жить нам некуда. Потом вверху планочка отдельно выпилится. Так вот примерно. Вот. Углы обрезал машинкой. Сейчас углы отшлифуем и будем лачить до блеска. Вот так вот у меня тут будку подготовлю. Борис делал для телевизора такой вот, чтоб сюда он зашел. И поставил, что сюда сделал на ладошках. И будет телевизор у меня тут стоять. И покрасим. Так, вот мы примерно посередине все заладили телевизор.
выжиму. Вот так вот. Так. Вот. Структуры никакой у дерева нету. Вот, но я буду ее сейчас застаривать. Вот такой вот щеткой, болгаркой. Вот, дерево я начал стареть, наверное, в начале 2000-х годов уже. Просто тогда специальные машины продавались в магазинах, они стоили $1500. Вот, но я понял их принцип старения дерева, брал просто металлическую щетку с болгаркой. Вот, и застаривал. Вот она в таком состоянии. Сейчас я застарю и покажу ее. Застарится примерно в течение 1,5-2 минут. Вот. Ну как вот снять-то, наверное. Ну видно, что даже вот видно, что проволочка какая-то осталась от щетины. Обязательно в очках работать. Вот, даже я не знаю, как вот так что показать. Но потом буду обрабатывать вот такой вот абразивной щеткой. Вот. Щетинка у них такая. Немножечко уберет заусенцы, если какие остались. Вот. Ну, вот так. В общем, на стене вы потом, в общем, все увидите. Итак, фанеру. Внизу будет вот так вот крепиться. Фанера грязная. Мы ее потом попробуем побелить. Ну, сейчас вот будем силикон тут такой вот декоративный. Куплен в Ле Мурли. Срез от 90 градусов. Ну, прощелину оставляю. Лень пока сейчас сделать, потом вставку сделаю, вымерю камень этот искусственный, доделаю. Вот здесь вот освещение у меня будет такое вот плоское. Не знаю, сейчас работает. Попробую включить. Вот так вот примерно. Горит зеленым светом. Закрепим. Не видно свет зеленый, да? Как бы зеленый свет не видно. Вот так вот камера не показывает зеленый свет, но здесь красивый зеленый свет. Вот, вот так вот подсвечивается. Зеленый свет. Вот, включаться, включаться. Так. Крепим. Крепление будет. Что-то я положил туда. Так.